На телефонному зв'язку народний депутат України, командир добровольчого батальйону Донбас Семен Семенченко. Пане Семене. Отже, останні деталі про ситуацію на 29-му, 31-му блокпостах були повідомлення, що 31-й блокпост українські військові змушені були залишити. Я зараз в зоні проведення са тобто як командир батальйону. А у мене вакціває связь 24 шьоти бригади. С этой бригадой мы освобождали Лесичан давно знаем практически всех. И информацию получаем непосредственно от передовой. То есть части ВТН Донбасс направлены на помощь. Также, ну, чтобы не открывать подробности, также прислана помощь других подразделений. Значит, с самого утра идет массированная артиллерийская подготовка. То есть противник наносит, наносил удары по 31-м блокпосту. По информации соседей он был практически уничтожен. То есть те инженерные которые там были, это фактически сборный пункт. Значит, и по этой же информации хлопцы отошли на заранее подготовленные позиции за пределами этого поста. То есть пришли ближе к позиции батальона. Значит, там были также танки. Так как видимость была плохая, достаточно количество определить не удалось. Один танк был подбит. По последним данным, один человек погиб и было порядка семи человек раненых. После этого шла, связь э, прервалась и поступала информация о том, что с дальнобойной артиллерии обстреливают 29-й блокпост. А в километре от него, в поселке, я не помню, у меня уже название, значит, там были э, обнаружены российские войска, значит, о чем было тут же сообщено штаб. У меня, как у выступника э, заступника комитета Верховной Рады э, по вопросам национальной безопасности и обороны, есть масса команды министерства, но э, это все будет сбор полетов после. А сейчас, насколько я знаю и насколько э, лично вижу, никакой паники у э, нашего солдат есть. Есть определенные проблемы, э, о чем я сообщил министру обороны, сообщил в штаб проведения антитеррористической операции, для того, чтобы избежать той ситуации, которая была у нас 32-м блокпостом, известным всем событием. То есть об этих проблемах все в курсе. Э, Хосты паники не поддаются. Значит, э, достаточно боевой дух высок. Э, сил достаточно. Единственное, э, страдает мир То есть мы сегодня вообще общались с Гатором То есть он рассказал о том, что Трехлизенко, счастье, Таница Луганска, э, Крымска, было очень серьезно отстелено. То есть много жаропотребных жителей. Там То есть Также нам сообщили, что с центре Луганска выдвинулась полон бронетехники противника, тоже в направлении боевых действий. Ну, вот такая ситуация на сегодняшний момент. То есть более конкретный подробностей я не могу, по причине, ну, чтобы не скрывать Семен Донбас.